Фактично, на жаль, ніша лівих в Україні вона штучно зачищена. І взагалі ну, те, те, що зараз робиться, ну, це такий націонал регулізм, як я вважаю. Що коли людина, ну, розумієте, змінювати ідентичність людей можна, якщо в тебе є позитивний проєкт майбутнього. Якщо ти їх кудись ведеш, такі проєкти були в 20 20 столітті. І на бо на прикнодах багатьох країн ми це бачили. Але коли замість національної ідеї, коли в нас дурники пілять монументи Леніну, а мерзотники пілять бюджет, бюджетні кошти, ну це ну, з таким розкладом майбутнього не буде. Нема такого майбутнього. А нам, е, от, зміну е, ну, цих е, пам'ятників Леніну, е, зміну назви вулиць, е, намагаються видати за якусь декомунізацію. Декомунізувати треба стосунки людини, наприклад, з пенсійним фондом або з податковою інспекцією. Цього не відбулося. Саме тому це е, ще один е, приклад, е, коли людей вводять в оману. Щодо лівих розумієте, що ну от такий дисбаланс, коли у нас фактично ну хто хто у нас прийшов до Верховної Ради? Дійсно, 56% нових людей, але ці нові люди вони також йшли через приймання олігархів. З тою різницею, що в 2012 році їх на на, на контрольно-пропускному пункті на першому вже зрізали би, а зараз вони прийшли. Але ці люди ну вони працюють на тих, хто їх пустив туди до, до Верховної Ради, і оце те, те, що ми побачили у Корбана, його там Кросклад, кому він скільки давав. Я вам скажу такі депутати Маджахеди по найму, вельми патріотичні і такі, які дуже багато і красиво говорять про патріотизм, 10-15 тисяч доларів на місяць одному женевському олігарху. Така заробітна платня. Один наш фахівець з люстрації, він також тривалий час він отримував 5 тисяч доларів на місяць, а потім він так почав бунтувати, казати, що це не гроші, і ну, підвищено до 10. От, ну, Ця от така тіньова сторона діяльності наших ура-патріотів, вона ну. Це, от, от це дійсно про, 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 про те, що е, треба казати е, засобам масової інформації, але не, не розкажуть саме тому, що це е, е, ну, розвалюється міф. І саме тому лівий потрібні саме тому, що був баланс інтересів труда та капіталу. А у нас е, Верховна Рада це фактично акціонерне товариство закритого типу, де е, е, люди займаються е, зароблянням грошей. Верховна Рада це бізнес з тисячовідсотковою рентабельністю, і люди зрозуміють, навіщо вони туди йдуть. Коли одна е, видатна реформаторша з ремоніційного пакету реформ е, зайнялась регулюванням е, ринку е, пива, ну е, там е, люди кажуть, е, ну в неї вже є дев'ять квартир, а мабуть, це вона на будиночок у Ніці вирішила заробити. Кому его не ну это відверто верто законопроект. Да где тут реформы? И где тут суспільний интерес? И таких прикладів, ну, на жаль, знания примножают смуток. Я понял, что вопрос а, все-таки был о том, а вот это а, как бы движение, усиление левых в Европе, там не только, ну, ну это же вообще чудо. В Великобритании там mm -hmm. лидером стал черт знает что вообще социалист. Это действительно всякие чудеса, да. Но может ли это повлиять? Я вам скажу, не может. Мы такие европейцы, которые живем отдельной жизнью, и на, на нас эти ветры впечатления не производят. Я думаю, что если вообще и есть там какая-то польза от того, что есть внешнее управление, то оно, мне кажется, смысл в нем может быть в том, что все-таки они привыкли там, эти внешние управляющие, чтобы жизнь шла по как бы заведенному правилам, по каким-то правилам. Если мы с помощью внешних управляющих хоть немножко через какое-то время станем более правовым государством, то тогда вот это свято место, которое сейчас пустует, они все равно появятся. Тем более, что ну, внешний управляющий, опять же, он же действует против олигархического класса. Он защищает этот олигархический класс своих интересов, что зашли сюда транснациональные корпорации и так далее. Это как бы действует на пользу левому будущему. Но только в том случае, если э, левым активистам не будут бить морды просто так, из-за того, что они просто левые. Ну, вот недавно опять кого-то побили. Ну а вы не с, из этой компании? Не, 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 не. Да? да, в качестве жертв. Конечно, я же говорю, ну, поэтому до тех пор, пока ты, ты что-то вякнул левый, тебе сразу морду бьет и защитить тебя некому, ну конечно здесь не появится. Даже там будет тысячу раз по демос. И спасибо. Ребята. Я добавлю да. ну, это, тут, правда на предыдущем мы говорили о том, что транснационалы зайдут. Ну, да. и, правда, я считаю, что это где-то 17-18 год будет годами захода транснационалов. Вот на месте украинских олигархов, поскольку жизнь их делает и заставляет быть по последним оплотам суверенитета Украины, вот, я бы инвестировал бы в левых, а не пытался создавать охранные батальоны из правых. Потому что правые, ну, в силу известных обстоятельств формирования, правые в один прекрасный момент рискуют их сожрать или сорваться с цепи. Вот. А вот как раз левые, ну, многие не понимают, для чего это. А зачем мне, зачем мне левые? Это головная боль, это инвестируйте в профсоюзы и в левое движение человек смотрит круглыми глазами на фига папу гармонь то есть э, не пришло к сожалению еще это понимание но э, вот это понимание может прийти поздно когда по ним уже зазвонит колокол а э, украинская олигархия ну э, в силу известных обстоятельств год-два не больше дальше пойдет э, выдавливание э, бульдозером и э, Скажем так, в той Украине, которую пытаются сейчас сконструировать место, ну, зайдут транснационалы. Ну что такое, если вся банковская система Украины это один такой средненький европейский банк? Да. Да, последний вопрос. Скажите, пожалуйста, я, наверное, ко всем обращусь, если коротко можно, скажите, пожалуйста, каким вы видите проект политический Сакашвили в ближайшее время? И, возможно, его деятельность в рамках антикоррупционного форума, который он сейчас повезет по всей Украине, привести к досрочным парламентским выборам весной? Или у него таких шансов нет? Спасибо. Да. Э -э, ну, во-первых, это технологический проект, это не ну, это не партия. Это очередной технологический проект, который идет на смену обанкротившемуся Народному фронту. Это такой проект-заместитель электоральной ниши, открывшейся электоральной ниши. То есть понятно, что это, скорее всего, будет партнер. Инициировать выборы Саакашвили не может по определению, но он чувствует, собственно, как чуйка, чувствует тренд, и, очевидно, он, он скачил на достаточно выгодную волну, скажем так, волну, которая может привести очень высокие шансы того, что она его принесет в Верховную Раду следующего созыва. Другой вопрос, когда будут эти выборы? Ну, больше шансов все-таки в 2017 году. Ну, при известных обстоятельствах могут произойти и в 2016. Но, тем не менее, процесс идет ударными темпами. И поверьте, что не те 200 тысяч, которые там с помощью фаундрайзингов вкладываются куда более серьезные средства. Но это станет одним из на смену обанкротившимся технологическим проектом придут новые. К сожалению, появление действительно идеологических партий, ну, пока, пока не предвижу. Ну, мне кажется, он действительно пока чрезвычайно успешный и доходит, приближается как бы к максимуму своего успеха, а дальше начнется падение. Я думаю, что к концу года станет ясно, что он лишнее звено в украинской политической системе. Я не верю в его будущее. Вот. А что касается перевыборов, то я убежден в том, что если бы ну, Порошенко как бы действовал даже не только в интересах всей страны, но и в своих собственных разумно, он бы через некоторое время сам инициировал неочередные выборы. Но для этого ему надо было бы сделать целый ряд действий, которые способствовали бы тому, что он получит в следующем составе парламента коалицию, которая сможет прожить до конца своего срока. Значит, но он по принципу такому, что откладывать ничего не делать, вот по такому принципу, кончится тем, что он свой срок не дослужит. Вот моя позиция. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Спасибо. Спасибо большое, коллеги. Ну, до следующей.